Доброго ранку, я Олена Данилюк, і сьогодні в передачі я мама. В гостях у нас Світлана Корольова, консультант відділу кризової вагітності Міжнародного благодійного фонду Місія в Україну. Доброго ранку, Світлана. Доброго ранку, кризової вагітності. Це так природньо для жінки бути вагітною. Чому в яких ситуаціях виникає така кризова ситуація? Саме вибачте за повторення. Коли жінка хоче зробити переривання своєї вагітності, Міжнародний благотворительний фонд Миссия в Україну я хочу немножечко розказати о нашій деятельності, работає з женщинами в кризисної беременності. Що это такое? Ми предоставляємо бесплатные услуги. перед абортом, после аборта. Также мы делаем бесплатные тесты на беременность. Любая женщина, любого социального положения, любого вероисповедания, она может обратиться в наш фонд и получить эти услуги. Что касается прерывания беременности или нежелательной, вообще такое словосочетание странное, нежелательная беременность, да? Потому что беременность – это счастье для женщины, это дар из Божьих рук, і, вроде би, как, вона і не може бути. Можливо, не зважена, можливо, жінка просто не готова була до цієї вагітності. Вона не думала про це. Жінка взагалі готова до вагітності, так? але вона просто в даній ситуації про це не думала. які да, причини сьогодні побуждають жінку? Чому вона кризова стає? В який момент вона стає кризовою? Ну, Во-перше, вона може бути кризисною із за віку. Мы сегодня видим, что э, есть девочки от 15 до 18 лет, которые уже хотят сделать аборт, которые живут ранней сексуальной жизнью, начинают раннюю сексуальную жизнь. И как выход из этой ситуации, э, они понимают, что в 15 лет социально стать мамой невозможно. Физиологически забеременеть – да. Но социально стать мамой нет. И это они так разумеют? Это они так думают, да. Э, поэтому мы работаем с такой категорией э, молодежи. Э, также это тяжелое материальное положение семьи, когда женщина просто понимает, что она не сможет вытянуть этого ребенка. Хотя я всегда говорю, что самое главное для ребенка что? Это любовь. Знову ж таки, я хочу сказать, что это наголосить на том, что это женщина так понимает в этой ситуации, потому что материальная, кризовая ситуация, мы не, не можем так говорить. Что еще является сегодня причиной аборта, это давление со стороны родителей, если эта девочка несовершеннолетняя, особенно со стороны мамы. Бывает такое, что мама сама приводит девочку на аборт и говорит о том, что я сделала 10-15 абортов и ничего страшного, я выжила. Поэтому для нее один аборт никаких последствий не понесет. К сожалению, есть такие родители. Очень сильное давление партнера. Сегодня мужчина не хочет брать на себя ответственность за ребенка. И, к сожалению, очень часто мы видим то, что мужчина э, женщине предоставляет такой выбор. Или я, или этот ребенок. Женщина боится потерять мужчину, и она делает выбор в пользу мужчины, а не ребенка. Но мы знаем, что по статистике 90% таких пар распадается. Потому что это иллюзия. Это неправда. А также, какие еще могут быть причины, по которым э, женщины делают аборты, это... Забеременела не от того мужчины. То есть случайные какие-то сексуальные связи были, и она не хочет сохранять ребенка. Очень часто спрашивают об изнасиловании. Я вам хочу сказать, что редко таких случаев, когда женщина после изнасилования остается беременной, но все равно э, есть женщины, которые сохраняют эту беременность, потому что они понимают, что ну, ребенок-то ни в чем не виноват, но так получилось. Поэтому беременность сохраняется. Ну, вот такі основні причини, по котрому сегодня... бачимо, що не кризова сама вагітність, а кризову ситуацію ситуація. попадає жінка. Совершенно. І ця кризова ситуація вона вирішувана, і це для жінки вона може бути кризовою. А вам зі свого боку ви бачите вихід з цієї ситуації і можете його запропонувати? Mm. Ну, во-первых, який вихід я хочу предложить нашим жінкам? Обязательно перед тим, як все таки жінчина прийняла рішення іти на аборт, звернутися в наш фонд. У нас работают профессионалы, специалисты, которые помогут женщине, расскажут ей внутриутробном развитии ребенка, расскажут ей, что такое аборт и какие последствия аборта. Потому что женщины, мабуть, в первую очередь не знают, Совершенно что это уже жива людина. Что это... Женщина не знает о том, что у ребенка начинает биться сердце внутриутробно на 21 день от зачатия. Женщина еще не подозревает о том, что она беременная, а у ребенка уже бьется сердце. Это говорит о чем? Это говорит о том, что это человек, это живой, хороший, маленький уже человек. А, какого до вас вертается Вид, и до, можно так сказать. Когда мы увидели, что огромное количество молодежи к нам приходит на тест на беременность, мы решили тогда проводить занятия в учебных учреждениях нашего города и области. И называются они у нас «Профилактика рискованных типов поведения среди подростков или среди молодежи». И мы детям, подросткам рассказываем о том, как это опасно, вот эти сексуальные отношения до брака. Сегодня очень много контрацепции. Сегодня очень много информации о внутриутробном развитии. Во всех поликлиниках города Житомира висят наши рекламы нашей организации. И у нас есть случаи, когда женщины приходили по этим рекламам к нам. В городе есть сетилайты, на которых тоже э, расположена наша реклама. Также в общественном транспорте есть наша реклама. То есть мы делаем все для того, чтобы как можно больше женщин узнали о э, нашем фонде. Для того, чтобы они могли именно вот прийти и обратиться вот перед этим выбором. Это дает возможность женщине еще раз подумать, конечно, все зважите. Конечно. Давайте дамо женщинам какие-то порады. Как им вести себя, когда они попали в кризовую ситуацию? Коротко. Во-первых, остановиться и подумать о своем здоровье. Подумать о последствиях аборта, как о физиологической проблеме. Ни одна женщина после аборта не остается здоровой. И какие бы причины, что бы ни влияло на нее, решение окончательное принимает сама женщина. Поэтому я желаю нашим телезрительницам мудрости любить своих детей, любить себя, любить свои семьи и никогда не допускать до аборта. Дякую вам. И хочу вас пригласить в наш центр, улица Старовильская, 29, Международный благотворительный фонд «Миссия в Украину». Спасибо большое.